Друзья, всем привет! Рад приветствовать вас снова на своем канале. Кто первый смотрит, соответственно, сразу вам большой респект, потому что вы, наверное, самые активные пользователи, кто смотрит мои видео первыми всегда. Итак, друзья, готов у нас барабан для розыгрыша. Выглядит он, конечно, не очень, но, в принципе, он полностью подтверждает свой функционал. То есть крутится во все стороны. Есть у нас, соответственно, лючок для загрузки туда данных людей, которые будут участвовать в розыгрыше. Но у нас есть один такой небольшой казус. Я не знаю, какие условия нужны для проведения нам розыгрыша. Соответственно, если бы мне нужна была какая-то дополнительная там реклама или что-то такое, то есть это надо было репост, комментарий, мне это не интересно. Потому что это привлечет очень много неактивных пользователей, которым не интересна эта тема. То есть не интересна тема металлоискателей, соответственно, вообще не интересна тема моего канала. То есть у меня отобранная аудитория, отобранная за 4, наверное, года существования канала. То есть это все те люди, которым интересны именно китайские приборы, интересен их функционал, работоспособность и так далее. То есть очень много положительных отзывов о данных приборах. Я формирую такую базу людей, я формирую такую базу неисправностей приборов, то есть которые встречаются, но как показала практика за все это время использования китайских приборов лично мною, я сам лично работаю именно китайскими приборами. То есть основная проблема китайских приборов — это пайка проводов в штекере разъема катушки. То есть это основная проблема. Все остальные же, которые проблемы встречаются на приборах, их очень мало. То есть количество браков достаточно маленькое, очень маленькое при таком количестве продаж приборов, если посмотреть на AliExpress. То есть масштабы продаж в принципе хорошие, но то есть каких-то плохих таких негативных отзывов нету, что очень какое-то большое количество брака. Оно есть по некоторым приборам, есть приборы, которые не рабочие абсолютно. То есть, такие приборы, вы знаете, кто подписан на мой канал, такие приборы не купят. Потому что они знают, что, допустим, есть такие приборы, которые полностью не рабочие. Это просто чистая игрушка. То есть оно не годится ни для какого вида поиска. Есть отличные приборы, по которым нет вообще брака, то есть очень результативные приборы с минимальным количеством брака. Опять же, кто подписан на мой канал, он знает о таких приборах. Во всем остальном же основная неисправность — это штекер разъема катушки. То есть и ломается он чаще всего у тех людей, которые переносят приборы в рюкзаках, переносят приборы в сумках. То есть на тех приборах, которые постоянно подвержены разборке и сборке. То есть те приборы, которые не разбираются, перевозятся в машине, просто складываются, то есть не откручиваются разъемы, не откручиваются штекера. То есть эти приборы в принципе неубиваемые. То есть они ходят годами. И в принципе хорошо себя показали. Ну и ремонт разъема в принципе ничего сложного из себя не представляет. Если вы мало-мало умеете паять, то есть или у вас знакомый умеет паять, то есть он вас без проблем его отремонтирует. То есть всю информацию вы можете взять в нашей группе ВКонтакте. То есть там очень много людей, которые смогут вам подсказать и правильную распиновку. То есть можете написать мне ВКонтакте, я вам также подскажу правильную распиновку, то есть как должны провода идти к этому разъему. То есть просто отрезать разъем, разобрать его, перепаять, то есть и дальше продолжать прибором работать. Вторая категория неисправности данных приборов — это несовместимость приборов с некоторыми источниками питания. Да, друзья? Приборы, не все источники питания подходят для некоторых приборов. Поскольку, допустим, TX 950 лучше всего работает с литиевым аккумулятором. Друзья, заметьте, с одним литиевым аккумулятором, который мне пока удалось установить. То есть это беленький аккумулятор, ссылочку на него я оставлю в описании. То есть 950 работает с ним отлично, то есть 850 с ним уже не работает. То есть 850 его включаешь, он просто либо не включается, либо включается, когда аккумулятор уже подсевший. То есть в тот момент. То есть, также на некоторых литиевых аккумуляторах 850 прибор не работает, он ведет себя нестабильно, именно замечено это на литиевых аккумуляторах, именно по литиевым аккумуляторам. Не все пинпоинтеры работают с этими аккумуляторами, я как-нибудь сниму отдельное видео и покажу, как приборы, именно пинпоинтеры, реагируют на некоторые типы аккумуляторов. То есть они постоянно пульсируют, они издают какие-то звуки, то есть это все связано с источником питания. То есть устанавливаете другую, либо простую батарейку, либо аккумулятор никель-металл-гидрид, на нем работает большинство приборов, то есть без проблем. То есть опять же, тот аккумулятор, который я использую, на нем
на котором я провожу тесты, он работает на большинство приборов. 950 на нем работает в принципе хорошо, но он менее стабилен. То есть как бы больше помех собирает с этим аккумулятором, что, допустим, на белом аккумуляторе и на литиевом на этом, который я использую в этом приборе, прибор работает вообще стабильно, периодически приходится даже проверять его об лопату, работает он ли вообще включен прибор и ищет что-нибудь, приходится об лопату проверять. То есть настолько тихо он работает с данным аккумулятором. То есть с аккумулятором никель-металл гидрид, опять же, который я использую, прибор уже ведет себя менее стабильно, и он нет-нет фыркает, трещит что-то сам по себе, но при этом сигнал он ловит хорошо. То есть, ну, он работает, я долгое время работал именно с этим аккумулятором. То есть без проблем прибор работает, ищет. Итак, друзья, в общем вы поняли, репосты меня не интересуют, не обязательно даже с кем-то делиться видео, то есть мне нужны именно активные люди, которые именно интересуются китайскими приборами. То есть они сами придут ко мне, то есть мне не нужно абсолютно никак рекламироваться, не просить каких-то репостов, там, продвижения в каких-то группах. Нет, мне этого абсолютно не нужно. То есть тот человек, который ищет, он сам меня найдет. То есть он сам найдет мой канал, сам подпишется, если ему это интересно, и будет смотреть то есть видео. Меня интересуют только такие подписчики, которым это интересно. Итак, репосты нам не нужны. Какие-то там положительные комментарии меня тоже абсолютно не интересуют. Да, хорошо, друзья. Такие комментарии нужны, безусловно, потому что, ну, если у вас хорошее впечатление, почему бы об этом не поделиться. Опять же, количество лайков, дизлайков мне тоже абсолютно не интересно, оно больше интересно, опять же, для продвижения канала, для продвижения видео моего на ютубе. То есть оно интересно именно для этого. То есть это, опять же, ваше добровольное решение. То есть если вам нравится видео, вы ставите лайк, если вам не нравится видео, вы ставите дизлайк. То есть за это вас никто не осуждает, так оно и должно быть. То есть если большое количество негативных отзывов, большое количество дизлайков, то есть значит, как говорится, мы делаем все правильно. То есть, ну и соответственно количество лайков тоже хорошо. Ну, как показала практика за 4 года существования канала, что количество все-таки положительных отзывов значительно выше, и это очень хорошо. Итак, касательно условий нашего розыгрыша, друзья. Предлагайте свои условия розыгрыша в комментариях. Соответственно, я рассмотрю все эти варианты. Опять же, как можно упростить этот процесс? Поскольку все-таки, я думаю, желающих в розыгрыше будет участвовать достаточно много. Как можно упростить вот этот процесс отбора именно людей? Вот это, переписки, это все на бумагу, нарезка, вот это все накладка, тоже пишите в комментариях, как это можно сделать. Проще, если у вас есть какой-то опыт и есть какие-то знания вообще в ускорении этого процесса. То есть, потому что многие все равно связаны с компьютерами. То есть молодежь сейчас намного продвинутее в этом, она очень хорошо разбирается в этих всех системах. То есть как это все можно быстрее сделать, как можно это все порезать, как это можно все сюда нафаршировать, в принципе. И как, чтобы это было не очень, как бы сказать, трудоемко и результативно. То есть, в общем, друзья, я зашел в тупик, я не знаю, как разыграть. В принципе, какие-то действия, говорю, мне такие определенные не нужны. Ну, я не знаю, друзья. Предложите какой-нибудь вариант. И я его обязательно рассмотрю, поскольку у меня есть барабан, у меня есть активные подписчики, то есть вы, у меня есть металлоискатели, есть у меня вот такой пинпоинтер, который у нас пойдет сразу же на первом же розыгрыше. На первом же розыгрыше у нас разыграется металлоискатель TS-180. Это отличный металлоискатель, друзья, для своей ценовой категории, пожалуй, это лучший прибор. Опять же, ссылочку я на него оставлю, чтобы вы посмотрели, ознакомились с ним. Очень хорошее качество сборки. Достойная дискриминация, то есть простота работы прибором, самый важный фактор. То есть в ценовой категории он находится между металлоискателями 4060, MD4060, GC1032 и между металлоискателем 4030. Но вот этот металлоискатель, я вам скажу, во-первых, намного удобнее, чем 4030. Он эффективнее, чем 4030, им легче работать, он легче настраивается, питается, опять же, от самых распространенных видов батареи, то есть это 6 пальчиковых аккумуляторов, которых хватает тоже, в принципе,
на достаточно большое количество времени. У данного прибора полностью водонепроницаемая катушка. То есть вот этот прибор в бюджетной линейке, пожалуй, самый лучший. То есть в линейке до, наверное, до $100. То есть в линейке приборов до $100 вот этот прибор самый лучший. То есть это в бюджетной такой линеечке. Он позволяет искать монеты. При полностью выключенной дискриминации он не теряет из виду средних и крупных медных монет. Соответственно, серебряных. Но уже на 50%. Обычно мы ставим на таких приборах, обычно ставится где-то 50% дискриминации. То есть, чтобы у нас осталось, соответственно, ювелирка в поиске, то есть украшения. И отсечь как можно больше мелкого мусора. То есть этот прибор это позволяет сделать. Также прибор позволяет искать на замусоренных местах. В одном из видео вы видели это. То есть когда вы подняли 1/2 копейки Николая II на зольнике, то есть на замусоренном зольнике, очень было много всякого мелкого мусора, горелого металла, какой-то мелкой старой меди гнилой. То есть и мы все-таки смогли выцепить. Причем место было достаточно много копанное, то есть там много людей ходило с разными типами приборов, и мы еще смогли с данным прибором найти монетку. То есть прибор позволяет искать монеты без проблем. Опять же, видели тест, что прибор видит до 17 сантиметров медные монеты, то есть это тоже очень хороший результат для бюджетного прибора. Ну, в принципе, отличный приборчик, хорошая катушечка у него, качество прибора само хорошее. То есть его мы разыграем, опять же, на первом розыгрыше. Так что, друзья, чем быстрее вы отреагируете, чем быстрее вы предложите способы, тем быстрее пройдет розыгрыш. Потому что, ну, уже самое начало, можно так сказать, осеннего сезона по поиску. Сейчас ляжет трава, и у нас будет примерно месяц, чтобы активно поискать что-то, походить. Сейчас много сенокосов, выкашиваются поля, убираются поля. Это для тех, кто ходит по распаханным деревням, которые на полях. У нас в районах таких, к сожалению, очень мало. То есть у нас 1 или 2 всего распаханных деревни в нашем регионе. То есть остальное у нас все стоит на месте. То есть, ну, это как раз таки время тех людей, у которых много распаханных деревень в округе. Сейчас убираются поля, то есть самый сезон, и мне хочется провести как раз таки розыгрыш, успеть, вот, чтобы человек успел получить прибор в этом сезоне, потому что, опять же, доставка займет много времени, наверное. От нас она очень долгая почему-то до регионов России, если человек будет из региона России откуда-то. По Казахстану-то я буквально за сутки вам смогу отправить, но в Россию маленько дольше, там около 30 дней, наверное, будет идти. Ну, попробую отправить самой быстрой доставкой, друзья. То есть хочу, чтобы человек получил еще в этом сезоне прибор и себя как-то испытал. По пляжу походил с данным приборчиком. Но вот я встал, друзья, в такой тупик. Не знаю, какие условия, как разыграть, как отобрать людей, которые будут участвовать в розыгрыше. То есть это вот абсолютно надо мне сейчас от вас услышать. Итак, друзья, ладно, предлагайте свои комментарии. В комментариях свои действия, какие действия можно выполнить. Ну, а также подписывайтесь на канал обязательно, друзья, кто еще не подписан, то есть участвуйте в нашем розыгрыше, то есть предлагайте свои варианты розыгрыша, как это разыграть. В общем, у нас есть барабан, у нас есть приборы, но я не знаю, как его разыграть. Всем, кому понравилось данное видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Ну а с вами был Максим, канал Дядя Макс, до новых встреч. Жду, друзья, ваших советов и буду непременно читать и отвечать на каждый комментарий. До новых встреч!